Всем привет! Сегодня у нас на диагностике Kia Sorento, наш постоянный клиент. И вот сегодня хотел бы рассмотреть такой вопрос, как можно без подъемника диагностировать стук. Стук в основном у них на мелкой ряби, на кочках. Для этого вам понадобится 2 человека. Один человек упирается на крыло и шатает его вверх-вниз, а второй человек... Выверните руль, второй человек уже непосредственно здесь. В первую очередь мелкие стуки — это стабилизаторы, либо шаровые опоры. Теперь вот качаем и смотрим. Вот можно увидеть. И вот мы прям слышим. Ставим руку на шаровые стабилизаторы. И вот мы видим, вот он, этот стук, стойка стабилизатора. Вот таким несложным способом можно проверить, определить. Также с той стороны. Все, всем удачи. Подписывайтесь.